Приветствую на нашем канале. Сегодня покажу вам рулевые наконечники для автомобиля Dodge Durango и Chrysler Aspen. Крупные автомобили с 2007 года выпуска. Сегодня у нас на обзоре Quick Steer. Вот такие наконечники. По наконечникам тут особо долго говорить нечего. Основная проблема и основная беда — это разрыв пыльника. Рвется пыльник, попадает в шаровый шарнир, который здесь находится, вода, грязь, пыль, и, соответственно, начинается у нас погремушка. Учитывая, что машина тяжелая, вообще эти автомобили тяжеленные, износ происходит мгновенно. Если на легковой вы еще какое-то время поездите со стуком, то вот на таком тяжелом автомобиле малейшее вот это вот микроперемещение приводит к разбиванию и к вырыванию этого пальца. Поэтому следим за состоянием пыльника. Если где-то разрыв, порван или поврежден, однозначно под замену шаровой опоры, потому что пыль, вода, грязь и прочее, уже начался износ. Там шарнир находится в постели, там минимальные зазоры, а когда зазор увеличивается, то, соответственно, начинается перемещение вот этого пальца вверх-вниз. Желательно, конечно, менять наконечники парами, левый и правый. Здесь же можно проверить состояние рулевых тяг. И при всех этих работах необходимо будет регулировать углы установки колес, для того, чтобы не было проблем с уводом автомобиля и с подъеданием резины. Quick Steer — это эталонный производитель от корпорации Federal Mogul, то же самое MUG. Quick Steer — это все один и тот же производитель. Отличное качество, хорошая гарантия, поэтому если актуально и вы хотите узнать стоимость этого наконечника в вашем городе, переходите по ссылкам в описании, под описанием к этому видео. Спасибо за внимание, спасибо за интерес к нашим роликам. Обязательно ставьте лайк под видео, подписывайтесь на наш канал, здесь будет кнопка. И не переключайтесь, мы показываем запчасти.